слишком творческое. Bölüntüğemin gördüm, sıla sirge sürüttüm. Üdü barhat bılıkta, kömüstas hayala, esse bir de köstüydüm. Üdü barhat bılıkta, kömüstas hayala, esse bir de köstüydüm. Süreh bir de teber, taptal bir de kürer, sanam bir de ürer. На моей профессии повлияла моя мама, Варвара Николаевна Угарова. Она профессиональный журналист. У нее две записи в трудовой книжке. Газета «Эдер Коммунист», а потом газета «Белямбул», которая стала «Кескиль Юность Севера». Вот. И когда она работала в газете «Эдер Коммунист», она сделала такой, скажем, финт ушами, ход конем. Она мне однажды сказала, что нужно написать маленькую заметочку, потому что, в общем, остается место в газете. Типа, срочно напиши, вот прямо ты должна выручить. И был день учителя, и надо было написать об учителе. Ну, естественно, когда тебе говорят «выручи», других вариантов нету. Ты садишься и пишешь. И вот я написала. Вот, я написала на русском языке. Это дело перевели, и мама такая радостная принесла газету «Эдер Коммунист», значит, с такой, ну да, она была такая не совсем маленькая заметочка, вот такого, наверное, размера, и подпись там стояла «Я Угарова». И мне это так понравилось, что я захотела писать еще, и мама это всячески поощряла. Ну вот, и сначала я писала в газету «Эдер Коммунист», а потом в «Молодежь Якутии». Вот, и таким образом как-то хочу подчеркнуть, первая заметка вышла, когда мне было 10 лет. То есть, когда я поступала на факультет журналистики Уральского университета, у меня было 2 таких толстых альбома с моими публикациями. То есть, их было больше 100, там, я не знаю. Вот. И поэтому я считаю, что благодаря маме я стала журналистом так же, как она. Когда я была маленькая совсем, я хотела быть врачом. Вообще, как бы вот в голове у меня всегда сидела помощь людям. И поэтому вот, наверное, совсем в детстве я хотела быть врачом. Потом я очень любила математику, я хотела быть математиком. Потом я хотела быть писателем. Вот. А потом я хотела быть пианистом. Потому что с большим трудом я поступила в музыкальную школу с 4-го или с 5-го раза. И, как бы, и мне это так понравилось, что, ну, видать, это, знаете, как бы цель, которую очень сложно достичь, она, и ты ее достиг, и тебе хочется дальше продолжать, дальше совершенствоваться. И, в общем, в итоге я закончила музыкальную школу и поступила в музыкальное училище на фортепианное отделение. И вот я думала, я буду вот прям пианистом, я буду играть, там все такое прочее, как бы, да. Но я очень быстро поняла, что таким великим пианистом я не стану, вот. И поэтому эту идею пришлось как бы закрыть. Вот. К сожалению, музыкальное училище я бросила. И уже, наверное, в середине 9 класса я точно знала, что я буду журналистом. За слезы грусти при луне, за миг прощания в тишине. Ну, уже 15 лет я издаю журнал «Журфикс». Вот замечательную выставку вы тут организовали. За 15 лет вот у нас вышло 95 номеров журнала. Я очень люблю свою работу. Вот. Но в этом месте я хочу сказать, что так уж я устроена, что мне никогда не хватает заниматься одним. То есть я издаю журнал с удовольствием, я очень люблю это делать, очень люблю наших героев, очень люблю наших читателей. Вот. Но между тем у меня есть время, и помимо журнала я занимаюсь очень многими вещами, такими как организация проектов. Ну, последний год-два, вот проекты, которыми я горжусь, это «Якутянин года Якутск», вот, и фестиваль для людей старшего возраста «Золотая пора».
Вот год назад прошел первый. В этом году, к сожалению, в связи с карантином мы его не провели, но в будущем обязательно будем проводить, потому что я считаю, что это очень полезно. Ну и помимо проектов еще я занимаюсь концертной деятельностью. Пою сама, веду мероприятия, в том числе музыкально-литературную гостиную «Девяти муз». Вот. И в последнее время с удовольствием делаю такой проект, который называется «Яна Угарова и друзья». Выступаю со своими друзьями-музыкантами. Минус работы издателя журнала – это, конечно, дороговизна издания. Потому что выпускать глянцевый журнал, причем столько лет, это очень, на самом деле, затратное дело. Да? То есть на печать уходит, на полиграфские услуги уходят значительные суммы. И очень хочу обратить внимание на то, что, что журнал издается исключительно на средства от рекламы, от продаж. То есть мы не получаем бюджетных денег. Вот. И в этом, наверное, есть какое-то такое, с одной стороны, достоинство, да, то, что 15 лет нам удается держаться на плаву без какой-то там государственной помощи, без спонсорских средств, да. Это безусловный плюс. И я еще хочу сказать в этом месте, что почему многие другие журналы, которые выходили, почему они исчезли, потому что это действительно очень дорого, это очень затратное дело, и надо быть своего рода фанатиком, чтобы, несмотря на эти трудности, продолжать это делать. Вот. Наверное, из минусов это все, потому что остальное это все сплошные плюсы. Человек создан для того, чтобы реализовывать свой потенциал, чтобы помогать людям, чтобы, скажем, доставлять удовольствие себе прежде всего, и если еще и другим, то это вообще просто счастье, да? Вот. И если иметь в виду такой подход к делу, то я получаю сама большое удовольствие от того, что я делаю красивое, доброе, знаете, позитивное издание, и за 15 лет я поняла, что это приносит удовольствие и другим, потому что людям нужна красота, эстетика, им нужно добро, им нужен позитив просто точно. И я считаю, что именно в этот период карантина особенно стало понятно, что людям нужны позитивные эмоции, которых нам, к сожалению, не всегда хватает. Вот. И очень хорошо, что есть обратная связь. Я знаю, что нас читают в городе Якутске, читают в Улусах, читают якутяне, которые живут в других городах, в других странах. Вот. И от того, что ты понимаешь, что то, что ты делаешь, оно нужно людям, они ждут этого, у меня очень хорошо от этого на душе. К сожалению или к счастью, я последние годы мало пишу. Можно сказать, даже вообще не пишу, потому что я больше менеджер, я организатор, я главный редактор, я даю задания другим журналистам, участвую в редактировании обязательно, конечно, да. И так получается, что писать получается очень редко, разве что посты в Инстаграме, да. Вот. Хотя на самом деле это очень большой труд. Я вообще очень уважаю тех блогеров, да, которые действительно это большой труд делать такие небольшие. То есть не так сложно написать большой материал, как сложно написать этот, который вмещается в пост Инстаграма. Вот. Поэтому можно сказать, что я пишу мало. Но из того, что я писала раньше, мой любимый жанр – это очерк-портрет. Я люблю писать о людях, об интересных людях. Ну, а если иметь в виду, что каждый человек по-своему интересен, то вообще мне интересен человек сам по себе, да, потому что мое твердое убеждение, что человек в основе своей хороший. Он родился хорошим, да. Вот. И нет плохих людей. Может быть, их такими жизнь сделала, да? Вот. И какая-то я чувствую свою миссию в том, чтобы находить это хорошее в людях. И в журнале «Журфикс» мы как раз говорим
о том хорошем, что есть в людях, даем какие-то примеры, да. Наши герои – это не люди, на которых все вот упало, да, как бы счастье там, деньги, успех там, слава, да. Это люди, которые преодолели много трудностей, препятствий на своем пути. Потому что я считаю, что если все дано так, да, то человек этого не может оценить. Вот. И как раз счастье в том, чтобы достичь своей цели, преодолев много барьеров и трудностей. Вот. И, собственно говоря, вот о таких людях я очень люблю писать. И у меня еще есть такое большое желание когда-нибудь, надеюсь, это уже случится скоро, потому что сколько об этом можно мечтать, надо уже делать, может быть, завести какой-то YouTube-канал, там, я не знаю, да, в котором бы я общалась с людьми и вот этим вот как раз и занималась, раскрывала бы их, да, показывала бы их лучшие стороны, чтобы эти люди говорили о своем пути, о преодолении трудностей на пути к своей большой цели. Вот я хочу этим заниматься, больше в таком, скажем, видеоформате, может быть, в качестве аудио, как подкасты, да, но в любом случае вот когда-нибудь это случится. С героями бывает очень по-разному. Вот. Некоторых героев, безусловно, мы находим сами. Да? Вот. Но естественно, что для того, чтобы выйти на страницах глянцевого издания, которое я обращу внимание, как бы это дорого стоит печать, да? Вот. Надо в чем-то преуспеть, то есть надо себя в чем-то показать, да? То есть как бы вот к примеру, я хочу сказать, что вот с тех пор, как возродилась премия «Якутянин года», да, вот люди, которые становятся номинантами этой премии, которые становятся лауреатами, это вот, скажем, первые герои нашего журнала, потому что это люди, которые внесли какой-то вклад в то, чтобы наш город, наша республика стали лучше. Вот. Допустим, безусловно, вот люди, якутяне, которые живут за границей, да, вот им, наверное, проще всего в этом отношении, потому что рубрика «Наши за рубежом» существует вот 15 лет, и если ты живешь там где-то, да, если ты там, уже обосновался, все хорошо, эти люди могут рассказать о том, как они там живут, и для этого, в принципе, как бы больше ничего не надо. Просто жить где-то, чтобы рассказать о том, что в той или иной стране якутяне тоже живут. Вообще, я хочу сказать, что они живут везде, кроме, наверное, Антарктиды. Вот. И часто героев нам подсказывают наши читатели. То есть они пишут нам на электронную почту. Сейчас довольно часто это бывает в директ Инстаграм. Вот. В общем, вот так. Как бы героев подсказывает часто довольно-таки сама жизнь. Вот если бы у меня было много детей, и у меня бы спросили, кого ты из них больше любишь, вот вопрос на предмет про любимую рубрику, это вот из разряда такого же, да, потому что все рубрики, это как мои дети, они все, каждая из них была создана, скажем, мной тоже, да, поэтому ответить на этот вопрос сложно, но я, наверное, немножко вывернусь и скажу, что самыми популярными, пожалуй, да, являются проект «Преображение», в первую очередь, да, в котором мы людей стараемся вот как-то вот изменить, чтобы они были другими, иногда немножко другими, а иногда кардинально другими. Да. Этот проект вот много-много лет уже пользуется очень большой популярностью. И вот наши за рубежом очень любят. Потом я, кстати, хочу сказать о наших прекрасных ведущих рубрик, которые вот тоже много лет ведут их и очень успешно ведут. Например, известный фудблогер, фудфотограф Наталья Оконешникова уже 7 лет ведет кулинарную рубрику, за что мы ей очень благодарны, потому что там очень красивые картинки и очень хорошие рецепты. Вот. У нас есть рубрика «Психолога», которую ведет известный семейный психолог Надежда Васильева. Очень такая полезная, очень познавательная рубрика. У нас есть рубрика про интерьер, да, про такую эстетику в доме, которую ведет Вера Арбыкина, дизайнер. Вот. И прекрасная вообще, вот одна из вот для меня самых, наверное, таких интересных рубрик – это «Семейный портрет». В последнее время ее ведет пресс-секретарь Министерства культуры Наталья Чемашкина.
Это вот про хорошие семьи, про их традиции. Вот. И, ну, вообще я хочу сказать, что каждая рубрика у нас интересна по-своему. Еще я бы назвала из таких очень интересных рубрик «В гармонии с собой», которую ведет уже тоже много лет духовный практик, биоэнергетик Александр Артемьев-Кулан. Ну, то есть вот мы какие-то очень разные, скажем, направления жизни освещаем, то, что мы считаем интересным, и то, что может быть интересно нашим читателям. Вообще, если сказать честно, я считаю, что я очень мало успеваю. Вообще, каждый человек даже просто не подозревает о том, какой у него огромный потенциал и сколько он может сделать, да? Вот я считаю, что я не раскрываю даже 70% своего потенциала, и временами я себя так тюкаю по голове и говорю: ой, какая ленивая, могла бы это успеть, нет, я лучше там полежу или там поковыряюсь в интернете, там в соцсетях. Вот. И это время, на мой взгляд, можно было как-то вот по-другому использовать, более эффективно. Вот. Ну, то есть вот я считаю, что в этом отношении мне расти и расти, и еще можно много что делать. Вот. Что касается концертов, вот концерты я воспринимаю как вот прямо творчество. Вот все-таки как бы журнал для меня – это работа, да, это работа, которую я люблю, там, которую я очень ценю, я получаю от нее очень огромное удовольствие, но при этом это все-таки работа, и как бы творчество там, на мой взгляд, ну, скажем так, 50%. А 50% это вот труд, это производство. А когда я готовлюсь к концертам, ну вот конкретно к проекту Яны Угаровой и друзья, вот для меня это творчество. Вот когда мы собираемся с ребятами, мы когда репетируем, думаем над репертуаром, да, думаем, как лучше подать ту или иную песню, как это будет выглядеть, да, вот это прямо невероятно, вообще потрясающий, восхитительный процесс творческий. И я думаю, что каждый человек, который вот, ну, занимается творчеством или хочет заниматься творчеством, он меня поймет. Это вот ощущение, когда у тебя прям вырастают крылья, и ты вот хочется летать. Вот это вот, вот ради этого как бы я готова там бросить другие дела, задвинуть их, да, и вот заниматься подготовкой к этим концертам. Это очень здорово. И еще тут, знаете, как бы от чего еще вот я получаю огромное удовольствие? От общения со зрителем. То есть вот, допустим, когда ты издаешь журнал, все-таки обратная связь от читателей, она может сразу не прийти, ты ее можешь не почувствовать, да? И единственный, кстати, вот единственная возможность – это встречи с читателями в реале. К сожалению, вот сегодня это невозможно, да? Но когда я встречаюсь с читателями в режиме реального времени, мне очень вот приятно, когда люди говорят хорошие вещи о журнале, говорят, что он им нравится, вот. А когда ты делаешь концерты, ты видишь прямо сразу. У тебя есть зритель, и я очень люблю с ними общаться. Вот почему я в себе открыла такую способность, что я могу вести какие-то мероприятия, в том числе эти концерты. И когда ты общаешься со зрителем, ты вот получаешь огромную такую отдачу и наполняешься энергией, вот, которая помогает тебе дальше там жить, работать и развиваться. Я родилась в городе Якутске. Я закончила школу номер 2 города Якутска. До этого 8 лет я училась в школе номер 25 на Гемеине, потому что мое детство прошло на улице Мерзлотная. Мой папа Иннокентий Спиридонович до сих пор работает в Институте мерзлотоведения, единственном институте мерзлотоведения в мире. Вот. И это наложило какой-то отпечаток вообще на меня, на мою, скажем, суть, на мою суть, как бы, да, потому что Мерзлотка – это было какое-то государство в государстве, город в городе, да, вот. На самом деле я очень благодарна судьбе за то, что именно я там выросла на Мерзлотке. И я хочу сказать, что как человек, у которого фактически вся сознательная жизнь прошла в городе Якутске, ну, я 5 лет уезжала учиться в другой город, а так вся моя жизнь прошла в городе Якутске. Я хочу сказать, что, безусловно, он очень изменился. То есть я просто вспоминаю, как однажды я приехала в Якутск
с гастрольной группой, такая студенческая бригада была из Уральского региона, из Свердловска. Там приехали ребята, которые давали здесь концерты по реке Ленина, на гид-теплоходе. И я смотрела на их реакцию, и и мне было стыдно, потому что у нас был жуткий аэропорт. У нас был вообще как-то такой пыльный серый город, да, ни одного нормального здания, да. Вот на самом деле, вот раньше я об этом не задумывалась, но посмотрев на Якутск их глазами, я подумала, боже мой, насколько мы какие-то натурально провинция, да, провинция, и вот где-то на Камчатке мы живем, и все такое прочее. Если сравнивать с теми временами, я считаю, что сейчас у нас город-сад вообще, да, красивый город, у которого есть свое лицо, который, вот что бы ни говорили, да, я, например, считаю, что он для нашего климата достаточно зеленый, и еще я хочу сказать, что он достаточно чистый. Особенно это я поняла после того, как съездила в Индию. После Индии я считаю, что город Якутск лучше всех вообще, Рио-де-Жанейро просто. И еще я хочу вообще сказать, да, вот объездив весь мир, весь мир я еще не объездила, но полмира я объездила точно. Я очень оценила наш город, я очень оценила наших горожан, да, наверное, когда вот постоянно живешь, да, и не можешь сравнивать, вот тогда только, наверное, можно говорить о том, что такой маленький, серенький, там все у нас плохо, там отдыхать негде, да, там то все. Вот. Но на самом деле, как прекрасно возвращаться под крышу дома своего. Вот. И я люблю очень наш город. Знаете, да, и объективно его люблю, потому что на самом деле он очень хороший. Вот. Надо просто поездить, посмотреть и понять, что лучше своего города нет. Вот. Что касается скажем, влияния горожан на то, какой город Якутск, я вообще, опять же, мой жизненный принцип, наверное, да, видеть во всем плюсы. Недавно меня спрашивали, да, говорят, вот ты писала про то, как ты застряла в Африке, и как будто бы в санатории побывала, а не на карантине, не в обсерватории, там, все такое, вот. И я тогда сформулировала для себя это свое отношение к жизни, да. Я стараюсь находить плюсы во всем, вот. И в том числе я вижу плюсы в отношении людей к своему городу. То есть я считаю, что люди стали менее равнодушны. Я не буду говорить конкретно там, допустим, вообще почему я сказала о том, что я благодарна судьбе за то, что выросла на Мерзлотке, потому что Мерзлотка – это был как островок коммунизма. Я помню, что мы в детстве ходили в магазин и могли просто оставить деньги на полке и взять хлеб. 22 копейки, ты взял хлеб и пошел, да. И, допустим, люди выходили всем двором, там, играли в какие-то игры, да, отмечали какие-то праздники. Вообще, я не хочу сказать, что это было свойство времени, да. То есть, вообще, конечно, в идеале это было бы здорово, если бы так было везде и всегда, да. И то, например, как мы украшали подъезды там перед Новым годом обязательно, да, вот. Это было, конечно, очень, очень здорово. Но я хочу сказать, что я и сейчас вижу такие подъезды, в которых цветы, в которых картины висят, в которых идеальная чистота. То есть это не значит, что прошло время и то перестало быть, это было только в советское время. Нет. Все зависит от того, как человек относится к окружающим, как он, допустим, если каждый будет думать, вот если я не буду мусорить, то город будет чище. Если каждый так будет думать, то город действительно станет чище. Если я там не плюну на землю, и другой не плюнет, и 1000 не плюнет, и 300 000 не плюнет, боже, какая у нас будет чистая земля, какие у нас будут чистые дороги, да, и так далее, и тому подобное. То есть каждый должен начать с себя. Вот. Если каждый будет относиться сознательно, ответственно к тому, что вокруг него,
то, собственно говоря, мы будем жить вообще в идеальном городе. И он будет хороший не только моими глазами, немножко в розовых очках, да, но он будет просто на самом деле очень хорошим, которым мы все будем гордиться, из которого не будут хотеть там дети наши, молодежь уезжать куда-то, да, непонятно куда. Вот я хочу как-то вот, чтобы так было. Вот. И я думаю, что это зависит от каждого из нас. Давайте вот будем относиться сознательно, ответственно, и тогда так действительно будет. Вот если судить о молодом поколении, допустим, по моей дочери, вот, Аполлинарии Дегтяревой, то я считаю, что это очень способное, очень талантливое и ответственное поколение. Я очень восхищаюсь своей дочерью, причем как бы не потому, что она моя дочь, да, она сама по себе, она вообще отдельный человек, она абсолютно самостоятельный человек, да, и она очень способная, и она очень ответственная, и это здорово. И она, естественно, как бы гораздо меньше комплексов, чем были, например, у меня, гораздо большая степень открытости, да, открытости новому, желания развиваться. Вот это то, что я как бы очень ценю и чем я восхищаюсь. И еще вот как бы очень важное для меня вот в ней, да, абсолютно вот она сторонница здорового образа жизни. Это человек, который никогда не курил, никогда не пил и считает, что это вообще как бы, ну, нельзя. Я просто восхищаюсь этим, потому что все-таки у меня был такой период, когда я и так покурила чуть-чуть просто для какого-то вида, да. Вот. И я знаю, что у нее друзья такие же, да. Вот это замечательно. Вместе с тем, конечно, я понимаю, что есть и другая часть молодежи, которая вот, ну, здорового образа жизни точно не придерживается. Ну, я надеюсь, что это какой-то вот, скажем, такой юношеский максимализм, что все надо попробовать, и люди придут к тому, что, ну, как бы, ну, лучше, конечно, быть здоровым и энергичным, активным. Вот. Вот буквально вчера я случайно набрела в Инстаграме, ну, вообще я как бы в Инстаграме я отдыхаю. Вот работала, да, и заглядываю туда, и так немножко, это сейчас телевизор вообще не смотрю, времени нет, но в Инстаграме могу так это посмотреть, и набрела я сейчас даже, наверное, имен не назову, потому что у всех ники, вот, набрела на мальчика в очках, такой пухленький мальчик, который поет, очень известный блогер, да. Подписалась на него, естественно, подписалась на девочку. Вот ее я запомнила, Чекрыш ее зовут, как бы, да. Потом еще вот, и они друг друга там отмечают, и вышло еще на пару девочек и мальчиков, да, которые тоже очень хорошо поют. Вот. И, знаете, как бы, ну, поют это одно, но я просто смотрю на них, да, и они такие, знаете, какие-то очень светлые и чистые. Вот это вот мне прямо очень нравится в них. Знаете, как бы я понимаю, что такие люди, которые вот так вот подают себя в мир, да, они не могут быть плохими. И у меня даже прямо сейчас мурашки такие по коже пошли, да, такие хорошие ребята. И здорово, если таких много. Ну, я просто не знаю, как бы, знаете, у меня нету возможности вот прямо везде часто общаться с молодыми людьми, но вот то, что я увидела буквально вчера, я прямо специально послушала много песен, послушала вот то, что они говорят, да, и мне очень понравилось, вообще прямо. И я вот, и у меня такая идея появилась, что нам необходимо в следующих номерах журнала говорить о таких ребятах тоже. То есть вот о молодом поколении. Вот я хочу сказать, что в последнем номере, вот, допустим, вот я его здесь вижу, да, у нас тут вышел, например, такой молодой человек, интересный, да, вот, но он не один такой, как бы, да, есть и другие ребята очень интересные. И вот о них, о их мировоззрении, о их планах, да, вот хотелось бы тоже рассказывать, потому что, я думаю, это интересно, и старшее поколение обязательно должно об этом знать. Вот 17 сентября прошел концерт Яны Угаровой «Друзья», в котором участвовали мои друзья-музыканты Андрей Чупиков, Евгений Мухин и, скажем, мой очень давний такой старший друг Сергей Васильевич Расторгуев, директор, художественный руководитель цирка, моя уже тоже, можно сказать, давняя
подруга Дашечка Лаврова, прямо которую я очень люблю, очень уважаю и восхищаюсь, потому что она очень разносторонняя и очень добрый человек. Вот. И мои новые друзья, саксофонист Влад Семенов, вот, и музыканты оркестра Государственного цирка. Был очень такой, очень душевный такой концерт на тему путешествий. Просто я решила, что раз у нас нет возможности путешествовать в реале, ну, все закрыто, да, то давайте мы путешествуем музыкально, то есть проедемся по странам, то есть у нас была Франция, Англия, там Италия, Германия, вот, Мексика была. И потом мы путешествовали еще по республикам бывшего Советского Союза. Белоруссия, Грузия, Украина. Вот. Ну, в общем, очень душевный получился концерт, и все внесли в это, я считаю, частичку своей души. Вот. Еще во время этих наших концертов обязательно бывают конкурсы. В общем, чем они мне очень нравятся, да, это вот такая камерная обстановка и абсолютно живой звук, никакой фонограммы, да, все вот гитары, там, клавишные, саксофон, вот в этот раз был. Раньше у нас флейта была, да, вот. И вообще в любом случае живой звук, он уже какую-то создает особую атмосферу, вот, которую никак не даст никакая фонограмма. Вот. И что еще для меня было важно в этом концерте, то, что артистам самим очень нравится участвовать в таком. Ну, то есть, которое действительно очень живое, очень душевное, очень человечное. Вот. То есть раньше, да, вот у меня, я была довольно редко довольна своими проектами. Всегда думала, что нет предела совершенству, тут надо было получше, здесь там что-то не досмотрела, здесь там не углядела. Вот. А вот именно вот этот проект, концерт Яны Угаровой «Друзья», вот это то, чем я довольна вообще на 100%. Потому что мне нравится то, что в итоге остаются довольными все. Вот. И зрители, и участники. И то есть, допустим, Дашечка пишет, что типа, если еще будут такое, зови меня, зови, мне так понравилось, так здорово, да. Вот в январе у нас, например, участвовала заслуженная артистка России Марина Силина, которая сейчас замминистра культуры, и она у нас, например, пела песню Филиппа Киркорова. То есть то, что для нее совершенно, ну вот как бы она же оперная певица, да, и в жизни она такое не поет, а там она спела, и потом мы все вместе там пели «В лесу родилась елочка», вот какие-то такие детские песни, хороводы водили. Вот. И она тоже такая прямо довольна, говорит, как здорово вообще, вот хочется, чтобы такого было больше. Вот. Сергей Васильевич Расторгуев просто произвел фурор, его душевные песни дошли до каждого, кто пришел, да. Прямо все получили удовольствие, и он сам получил удовольствие. Естественно, когда все вот такие довольные, радостные, да, я тоже довольная и радостная, и вот это вот именно тот проект, который вообще очень мне во всех отношениях нравится и которым я остаюсь довольна. По поводу репертуара, наверное, еще почему я люблю этот проект Яны Угаровой «Друзья», потому что благодаря ему я вышла за рамки своего репертуара, который был у меня там чуть ли не с 18 лет. С 18 лет, увидев фильм «Жестокий романс», я стала петь романсы. Петь, сочинять, вот, несколько клипов у меня есть на романсы. Это был мой любимый жанр, и я просто гитара ныла, страдай, да, страдай, да, все пропало, любовь кончилась и все такое прочее, да. Вот. Я до сих пор люблю романсы, безусловно, да, но вот благодаря этому проекту я как-то вот вышла за пределы. То есть я сейчас могу петь и рок, и джаз, и вообще все на свете, да, потому что на самом деле, ну, как бы песен много хороших вообще, очень музыки хорошей очень много. И вот благодаря ребятам, с которыми я выступаю, благодаря вот своим друзьям, которые участвуют в этих концертах, мы поем очень разные песни, в том числе и детские, и советские, и новые, и всякие разные. Вот. Так что репертуар очень сильно расширился. Вот по поводу песен о Якутске. Поскольку вот я являюсь исполнительным директором
общественной премии «Якутянин года». Вот 2 года у нас, вот у меня, да, когда сценарий мы пишем, возникала такая, скажем, даже проблема, как вот внести вот в эту церемонию награждения песни о Якутске. Их мало. Вот они есть, но их мало. Слушайте, это прямо вообще, то есть песен, которые известные, их вообще по пальцам одной руки пересчитать. Ну, просто на русском языке, допустим, да. Ну, естественно, «Здравствуй, Якутск». Все знают, да. Спасибо Саине и авторам этой песни. Вот. «Мой Якутск». Вот песня на стихи Прочева, которую спели Марина Силина и Николай Попов. Ну, вторая такая очень, очень красивая, на мой взгляд, песня. Вот. Если брать из якутских песен, то, что мне лично очень нравится, там, «Джукускай Гахартюгер», да, вот Егоровых, я считаю, вообще просто отвал башки, какая классная песня. Ну, и вот, ну, вот такое, чтобы прямо вот на слуху, практически вот, к сожалению. И мне кажется, что я знаю, что проводится конкурс. Я вот видела прямо, что вот на сайте там конкурс песен о городе Якутске. Но идут ли эти песни в народ, кто их поет, я не знаю. Возможно, я просто не знаю. Но, в общем, я считаю, что в этом направлении надо работать, чтобы песен о нашем городе было больше. И еще я хочу тут такую вещь сказать. Да, вот у меня есть один мой хороший очень друг, который очень помогает нам вот с проектом Яны Угаровой «Друзья». Его зовут Александр Борисов. Он помогает нам звуком и светом, потому что звук у нас самый лучший на наших концертах благодаря Александру. И вот он мне говорил, что у него в пабе «Дикая утка» была премьера песни о городе Якутске, которую написали рок-музыканты. Вот. И вот было бы здорово вообще где-то их на сайте объединить, песни о городе Якутске. То есть люди заходят туда, да, и что-то им нравится, и они стали это петь. Ну, как бы, да, петь там где-то еще. Может быть, надо было провести какой-то конкурс или фестиваль вот, ну, в режиме реального времени об этом, ну, на эту тему. Вот. Это и в итоге я хочу сказать, что я лично не пою. У меня нету песни ни одной о городе Якутске. Ну, сама себе там, как это, пою в душе и в душе, да, в душе и в душе. Я могу петь «Здравствуй, Якутск, старый мой друг». Ну, да, вот так вот. Или вот эту вот, которую Марина Силина с Колей Поповым поют, там «Мой Якутск под полярной звездой». Я их напеваю, но или «Джокускай Гахар-Хартюге», но чтобы это на сцене, такого не было. Но вообще я хочу сказать, у меня сейчас пришла идея. Вообще, почему я сказала о себе, что я слишком творческий человек, потому что идеи у меня рождаются на ходу. Я сейчас подумала о том, что, возможно, имело бы смысл сделать концерт вообще о Якутске, да, и включить туда все эти песни. Известные, неизвестные. Ну, учить, конечно, долго придется, потому что неизвестные песни сложно так быстро выучить. Вот. Но вообще идея такая хорошая. Дорогу осилит идущий. То есть только если ты будешь идти, то ты пройдешь эту дорогу. Если ты не пойдешь, то ты никогда не узнаешь, какая это дорога. Это первая цитата. И вторая цитата очень похожа на первую. Ну, просто сейчас пришло в голову, что начни действовать, и что-то получится. Если не будешь действовать, то никогда не узнаешь, получится у тебя или нет. Вот, наверное, вот этим принципом я руководствуюсь в своей жизни, что да, будут проблемы, да, то есть как бы когда люди говорят: ой, у тебя не получится, ой, даже туда не суйся, это нереально, это невозможно. Я в своей жизни это очень часто слышу, да. Но если ты не начнешь двигаться в направлении, да, вот, к своей цели, то ты никогда не поймешь, достигнешь ты ее или нет. То есть вот в любом случае ты получишь опыт, даже если не достигнешь. Поэтому надо идти и делать первый шаг. Мне очень повезло. Меня окружает вот среди моих друзей много таких, которые все время чему-то учатся, развиваются, проходят какие-то курсы, да,
в том числе личностного роста, там еще чего-то, да. И вот благодаря моим друзьям я тоже, наверное, лет 15 назад начала двигаться, начала учиться, заниматься, как бы скажем, своим духовным развитием, да. И последние, наверное, 5 лет как-то вот я нашла свою такую внутреннюю гармонию, да, которая позволяет мне быть стрессоустойчивой. Я думаю, что особенно в этом году это такое очень важное качество, потому что жизнь нам подкинула такую вещь, как коронавирус, и надо быть очень стрессоустойчивым. Особенно стало понятно сейчас. Ну и, естественно, когда вот так получилось, что я застряла за границей, границы закрыли, вот очень мне помогло это, стрессоустойчивость, потому что можно было бы, как бы так скажем, удариться в драматизации. Все пропало, я не могу вернуться домой, я останусь навсегда там. Вот. Но, в общем, я как-то вот сделала из лимона лимонад, и в итоге вернулась домой и благополучно вот тут вот вам что-то вещаю. Вот. А так вот, если взять такие, скажем, житейские какие-то вещи, да, то я вот, к сожалению, да, с пропусками, но с какими-то перерывами, но занимаюсь йогой. Вот. Очень люблю тренера Индиру, которая для меня является воплощением вот этого спокойствия, гармонии, да. И вот когда ходишь на йогу, вот это вот как-то вот в тебе воцаряется вот эта вот гармония, какое-то вот равновесие. И ты уже не так резко реагируешь на то, что происходит, меньше сердишься, меньше злишься, а это, на мой взгляд, очень важно. Так, если вот вообще вот взять по жизни, да, то что нужно для того, чтобы как бы противостоять стрессам? Хорошо спать, прямо высыпаться. И для качества сна как бы я принимаю витамины. Вот, ну, так получилось, что я последние 3 года не принимаю лекарств. Вот. Но витамины, я прямо очень за этим слежу. И если определенные витамины пить, то спать будешь хорошо. Вот. Поэтому надо стараться, как бы, ну, в моем случае это 7-8 часов. Для кого-то 6 достаточно, кому-то 9 надо. Но в моем случае 7-8 часов надо обязательно спать. Вот. Надо полноценно питаться, то есть, ну, скажем так, полезным. То есть к этому я пришла вот достаточно поздно, но стараюсь вот, чтобы там зелень обязательно была, какие-то такие вещи, потому что это тоже вот как-то восполняет. То есть твое физическое тело, оно должно быть в нормальном состоянии, чтобы ты мог противостоять стрессам и всему тому, что происходит вокруг нехорошего. Вот. И какие-то физические нагрузки обязательно нужны. Вот. К сожалению, этим летом у меня не получилось ходить с палками, но год назад, 2 года назад, все лето я прямо с утра в парке, и короче говоря, такая немножко сумасшедшая бабушка, которая увлечена скандинавской ходьбой. Очень полезно. Вообще, вот как бы, причем для любого возраста. И еще, что очень важно, свежий воздух. Вот, ну, опять же, к сожалению, этим летом у нас не только коронавирус, еще пожары и все такое прочее, но воздух был не очень свежий. Вот. А так вообще как бы очень полезно. Поэтому вот рекомендую физические нагрузки обязательно. И они тоже помогают вот избегать каких-то больших стрессов. Вот. Ну и, скажем, и вот добрый посыл к миру. Вообще, то есть быть добрым по отношению к тем, кто тебя окружает. Потому что если ты злой, если ты плохой, ты вообще ужасная, да, соответственно, это тебе будет и прилетать. Естественно, ты будешь такой весь, все плохие, там, типа, и я такой, и все мне плохо, и коза у тебя дура. Вот, поэтому очень важно делать вот этот посыл, и это к тебе вернется. И будет хорошо самому себе, если ты будешь делать хорошо другим. Это моя абсолютнейшая уверенность. Вот на том и держимся. Ну, если говорить о ближайшем, то
группа, скажем, такая организационная группа общественной премии «Якутянин года» 2020 уже начала свою работу. И скоро, наверное, мы уже объявим прием заявок на этот конкурс и будем искать, а потом чествовать людей, внесших значительный вклад в развитие нашего города Якутска. Вот. Это такой вот, скажем, ближайший проект. Потом, если говорить о проектах журнала «Журфикс», то вот год назад мы сделали конкурс «Золотая леди» для стильных женщин старшего возраста. Конкурс имел очень большой успех. Прямо у нас были такие замечательные участницы. Просто мы восхищались ими и равнялись на них. Вот мне бы очень хотелось быть в 70 лет вот такой, как там победительница нашего конкурса. Да? И вообще оказалось, что этот конкурс нужен и полезен. Поэтому буквально вот на днях, вот сейчас мы все оргмоменты устаканим, и мы объявим конкурс «Золотая леди». Вот. Это такой фотоконкурс, для него, то есть не надо там встречаться, там, то есть все отправляют фотографии дистанционно, то есть в этом отношении он абсолютно безопасный в наших условиях. Вот. И вот эту «Золотую леди» мы будем 2 месяца вести, ну и потом наградим наших победительниц. Будет интернет-голосование, наверное, будет голосование в Инстаграме, как в прошлом году. Вот. Ну, опять же, я вот этим проектом очень горжусь, я считаю, что он очень хороший и очень полезный. Ну и потом буду, наверное, думать о каких-то творческих проектах своих личных, коллективных, вот, потому что без творчества жить сложно. Возможно, но сложно. И тут еще я хочу такую вещь сказать, да, вот есть люди, которые говорят: ой, я совсем не творческий человек, там вообще как бы творчество это не про меня. При этом человек может фотографировать, вышивать крестиком, да, готовить вкусно. Это разве не творчество? Вот, допустим, я хочу сказать, что благодаря тому, что у меня 2 года назад появился внук, я стала готовить больше. То есть раньше, ну, там, времени нету, а сейчас, когда он приходит в гости, я что-нибудь, прямо очень хочется что-то приготовить. Естественно, это творческий процесс, потому что, несмотря на рецепт, все равно ты вносишь туда какую-то, не знаю, опять же, частичку своей души, да. Вот. Поэтому я хочу сказать, что каждый человек творческий. Не надо вот это вот: ой, я творчество далек, это только те, кто поют и пляшут. Нет, творчество есть во всем. Даже я хочу сказать, что уборку дома можно делать творчески. То есть применяя какие-то свои лайфхаки, там что-то, да, под музыку, знаете, как бы с радостью, с удовольствием. И это уже творчество. Вот. Поэтому я уверена в том, что каждый человек творческий. А вообще вдохновение – это же такая вещь, которая, она не может быть всегда. Да? Вот. Вдохновение не может быть всегда. Но его можно создавать. То есть вот когда люди там годами сидят, да, и перед ними чистый лист бумаги, там, и ручка, да, и на этом чистом листе бумаги за месяц ничего не появилось, он говорит: ну, вдохновения нету, да. Ну, наверное, можно только посочувствовать. Но опять же, да, вот я сейчас снова скажу вот этот свой цитату, которая мне очень нравится, да, что длинная долгая дорога начинается с первого шага, да. Начни писать, и она придет, это муза твоя, да. И вдохновение, оно, вот есть выражение «аппетит приходит во время еды», да. То же самое вот с этим. Начинаешь писать, возьмешь в руки гитару, да, и манекалер, вот вообще как бы, да, оно просто приходит, оно придет только, когда ты начнешь что-нибудь делать. Если не начнешь что-нибудь делать, то никогда не дождешься. Надо просто начать, и оно к тебе придет. Если, допустим, вот ты считаешь, что вот вообще лох покинула меня, там не приходит, наверное, так и будет. Ну, я, например, вот меня иногда спрашивают, почему я не занимаюсь литературой, да. Ну, на самом деле, да, последний свой рассказ я, наверное, написала лет 15 назад. Но я в этой связи говорю, что не время.
То есть не потому, что вдохновения нету или муза не посещает. Я точно знаю, если я сяду и начну писать, оно придет. Но как бы пока не дошли руки до этого. Наверное, когда-нибудь. И, кстати, я очень такие планы в этой связи есть, потому что у меня есть внук, и я, скорее всего, может быть, буду писать сказки. Вообще, вот он для меня, как сейчас, как источник вдохновения для очень многих вещей. То есть я теперь смотрю много мультфильмов. То есть вообще не смотрела там, пока дочка уже большая, да. Вот. А сейчас я смотрю мультфильмы, сейчас я смотрю на мир его глазами, там, опускаюсь на его рост, смотрю там на улице, там, на этих бабочек, там, на травинки, на цветочки, да, совсем другими глазами смотрю. Это тоже приносит вдохновение, потому что когда человек становится взрослым, он как-то вот теряет вот это вот ощущение прелести жизни. Он не видит каких-то ее красок, какое-то вообще чудо не видит. Вот. А когда вот появляется маленький человек, и ты можешь посмотреть на мир его глазами, то чудо обязательно происходит, и мир как будто бы раскрашивается новыми красками. Вот я хочу посоветовать людям, да, которые считают, что вот пропало вдохновение, муза не приходит. Вот попробуйте посмотреть на мир глазами маленького ребенка, и тогда точно вдохновение будет. Буквально позавчера, наверное, я думала на тему того, что книга, на которой я выросла, да, то есть это моя первая любимая детская книга, я, наверное, ее назову. Конечно, потом было прочитано очень много чего. Вот. Эта книга называется «Четвертая высота». Ее написала Елена Ильина. Это книга про Гулю Королеву. Сейчас я думаю, что мало кто ее вообще читает, мало кто ее... Из молодежи ее никто не поймет. Но это просто книга, которая повлияла на мое становление. Вот, если честно, я не могу похвастаться тем, что я много читала, да, якутских авторов. Вот. Но из того, что я читала, мне нравится Далан. Далан? Угу. «Глухой Вилюй». Я могу смотреть любой фильм, и он будет мне интересен, и он будет мне в чем-то моим любимым. То есть это вот тоже как бы какая-то способность, да, из всего извлекать пользу. То есть из любой прочитанной книги, да, из журнала, который ты прочитал, из поста в Инстаграме, умного поста, да, я все равно извлекаю какой-то урок и какую-то пользу, какой-то полезный опыт, да. Даже если это написано позитивно, негативно. Ну, негативно я просто стараюсь это много не читать такого, да. Все-таки позитив – это лучше всегда. Но вот фильмы, например, я на днях, вот очень редко смотрю телевизор, потому что нету времени, но выдался свободный вечер, и я посмотрела фильм «Война». Я бы его не стала смотреть вообще, как бы, да, но поскольку сейчас я получаю пользу и полезный опыт из всего, я посмотрела фильм «Война» с Чадовым в главной роли, там же играет Сергей Бодров, Ингеборга Дапкунайте, и совсем другими глазами посмотрела на этот фильм вообще. И столько полезного я извлекла из этого фильма. А раньше я смотрела на уровне сюжета. Война, страшно, головы режут, там ужас, да. А сейчас очень много каких-то глобальных, что значит вот характер, что значит стержень, да, вот которым обладает герой Сергея Бодрова. У него перебит позвоночник, он не может двигаться, да, но он может командовать, он может руководить, он может управлять, он может положительно действовать на окружающих его людей. И этот вывод для меня был совершенно вот просто восторг вообще, да, вот что такие люди существуют, несмотря на физическое увечье, он может нести какой-то такой посыл, благодаря которому вокруг него люди не падают духом. Вот. Либо, например, есть такой фильм «Убить Билла». Когда я его смотрела первый раз, я думала, боже, какой кошмар, сколько крови там и всего прочего, да. Вот. Но когда я его пересмотрела уже вот последние там сколько-то, 3-4 года назад,
я посмотрела другими глазами. И для меня совершенно потрясающий вот этот эпизод, когда главная героиня Умы Турман лежит в гробу, и сначала она приходит в отчаяние, а потом она понимает, что она хочет жить, и начинает это бить вот это в гроб, да. И в итоге она пробивает этот гроб и выходит из него, выходит из земли, да. И вот этот такой небольшой эпизод, он символизирует для меня жажду жизни. То есть вообще каждый человек, каждое существо на свете, оно исходит из принципа выживания, да. То есть и вот она настолько хочет жить, да, что она делает невозможное. И вот этот эпизод является для меня таким очень большим примером того, как надо относиться к жизни, да. То есть не сдаваться, ни в коем случае не сдаваться, не отчаиваться, да. Надо что-то делать. Вот есть притча про лягушку, которая взбила сметану в масло, вот, и вот так относиться к этому. Есть трудности, давайте мы из этих трудностей выйдем победителями. Вот. И поэтому я хочу сказать, что в любом фильме можно увидеть полезное для себя. Поэтому вот одного такого я не могу назвать. Все фильмы, они хороши по-своему, и из каждого можно извлечь для себя полезный опыт. Всегда. Мир был добрым и безопасным. Уважать своих героев и своих читателей. Ну, первое, наверное, такое явное, да. 15 лет я издаю добрый позитивный журнал. Это, безусловно, достижение. Второе, я живу в согласии со своей совестью, да. То есть я не делаю плохо другим. Стараюсь не делать плохого другим. Вот. И что позволяет мне спокойно спать и чувствовать себя хорошо. Вот. И я считаю, что это безусловное достижение. Вот. И третье, у меня самые лучшие на свете родители, у меня самая прекрасная дочь, у меня самый лучший внук, и у меня прекрасные друзья. Вот. И я считаю, что это тоже достижение, потому что, ну, про друзей точно, потому что я, как бы, если бы я была плохая, то у меня бы не было хороших друзей. Вот. А что касается родителей, конечно, мне повезло родиться именно у них. Вот. Но все равно то, что как бы у нас очень хорошие отношения в семье. В этом есть часть моего достижения. То есть, поэтому это тоже достижение. Всем людям, да, и читателям, да, и горожанам, вообще жителям планеты, я хочу пожелать здоровья, терпения, да, потому что все плохое когда-нибудь заканчивается. Вот. Будет обязательно хорошо. И доброго отношения к миру, несмотря ни на что. Потому что люди, в отличие от всего остального существующего в мире, да, они наделены вот этим даром относиться по-доброму к окружающему. Да? И каждый человек сам выбирает, каким ему быть, как ему относиться. Так вот, выберите, пожалуйста, хорошее отношение к окружающему вас миру, и это обязательно вам вернется. Вот. В том числе и здоровьем, и успехами, и удачей, и благополучием, и счастьем. Вот. Добрый, хороший посыл в мир, и тогда все будет хорошо. Zaman bir de nere, bir yürüme kadar siri.